Шалом, це Славко, я таки відновлюю свої архіви. Заповнюю певні лакуни. Це була така спроба зробити сценарій серіалу короткого за кінець українського підпілля. Він мав дві назви Марічка, а потім в обіймах квітучої папороті. Я вам спробую першу серію зачитати. Частина перша. Вступ. Картина перша. З продуктора чути музику, Утро красить ніжним світом. Панорама Кремля. За секунду стає ясно, що це малюнок. Плакат перед сільрадою. Будинок сільради, вивіска, селищна рада. Над, гасло, над ганком гасло написано просто на дошках, як тоді писали з браку тканини. Всі на вибори до Верховної Ради УРСР. Камера бере нижче. На ганку лежить зарізаний міліціонер. Ноги в чоботях, що через нього переступають. В приміщенні сільради, якісь люди в радянському військовому однострої, але з довгим волоссям та більш злиняні на вигляд. За столом голова дільничної комісії. Він прив'язаний до стільця, на обличчі видні сліди старих опіків. На шиї удавка, що її тримає один з військовиків подальшому Зміюка, есбіст. Поруч, секретар комісії, Огрядна жінка. Вона теж прив'язана до стільця, але з мішком на голові, Під стільцем калюша. Якась молода жінка, схожа на хлопчика з автоматом через груди, в подальшому Антоніна, переглядає папери. От товариш командір бюлетені виборчі картки. Механічно виправляє її товариш командир. В подальшому це заграва. Передивляється їх, звертається до голови комісії. Чому так багато голосів за? Як Сталін помер, хлібопоставки знизили. Жінка, Сталіна не трож гніда, б'є голову комісії, чого там в живіт. Звіст питається в голови комісії. Де протокол з мокрою печаткою? В неї. Де протокол? Жінка-секретар мовчить. Тобі що, очну ставку влаштувати погрожує той, хто тримає удавку. Жінка військових хапається за мішок, щоб його зняти. Ні, ні, не треба, я скажу. Він у мене в пасусі. Жінка військовик лізе під мішок, порпається, нарешті щось висмикує, дивиться. Смотрите, товариш командир, уже і поділа успіли криси тиловиє». Голова. Я на фронті був танкістом, заграва. «Що ж ти сука в танки згоріл? дає знаки І той давить голову, який починає колотити ногами по долівці. Секретар починає верещати. Жінка військовик шарпає, ведьма, а то і тебе. Експозиція, картина друга. Москва, лютий 1955 року. Ресторан Арагві, окремий кабінет. Кельнер заводить гостя. Господар, чоловік в цивільному, доволі звичайний блондин, низького зросту, Огрядний. Титри. генерал-лейтенант Сухопаров, заступник міністра внутрішніх справ. Рада того вітає. А герой китайського народу, Товаріся Кулісен. Рад, рад, з возвращенням, как там Восток. Аллеет товарищ генерал-лейтенант. Да правду, товарищ Сталин, пути революции ведут на восток. У нас здесь тоже сплошные новости. Поздравляю тебя с новым начальством. Наше ведомство вошло в состав МВД. Дожили. Я мельтоновскую форму, правда, никак из ателье не заберу. Ты, я вижу, тоже. Куда попросишься? Репетацией незаконно репрессированных займешься или сразу в управдом переквалифицируешься? Успеется. Ты про восстание в Кенгире в 54 году слышал? Эти нынешние почти полтора месяца провозились. Сперва комиссии из Москвы посылали, и только потом танки. А если б Караганда поднялась, а за ней и остальные лагеря? Ведь никаких внутренних войск не хватит. А на Красную Армию сам знаешь, какая надежда. Ситуацию в стране надо разрулить политически. Для этого нейтрализовать самых буйных украинцев, прибалтов и кавказцев. Миром, если уж войной не получилось. Эх, Лаврентий не успел. Если мы теперь вместо него Никите мир в стране обеспечим, чтобы он свой съезд провести смог, то, может, он нас в покое и оставит. Хотя я не очень-то верю. Мужичонка он склочный, да и все они никогда своего страха нам не простят. Ладно, поживем, увидим. Есть у меня до тебя дело. Я бы этим сам занялся, но не досуг. В 1950-м, как раз перед войной в Корее, я вышел до Шухевича. Но при задержании началась стрельба. Он одного положил, побежал по лестнице вниз, там бы мы его и взяли, куда бы он с лестничной клетки делся. Но один из местных, вместо того, чтобы ногу подставить, выстрелил ему в голову. Бог и со страху. Прям в висок. Короче, я тебя поэтому и выбрал. Ты после войны в основном в заграничных командировках пребывал. Ни в каких здешних раскладах не замечен. Опять же, не член партии. Значит, натовой контроля по этой линии нет. Я заявление подавал еще перед войной. Так первая жена дура из ревности в парторганизацию настучала, будто я с тещей сожительствую. Отклонили по аморалке. А потом война некогда была. Да знаю я про тебя все. И что фамилия твоя не Кулешенко, а Кулиш и что происхождение у тебя из зажиточного казачьего сословия, и в Красную Армию ты пошел добровольцем, лишь бы в колхозе не работать, то кому все это теперь интересно, кроме отдела кадров? Слушай сюда. Подполье после Шухевича возглавил Заграва. Теперь он генерал Харуджи Упа и голова УГВР, их подпольного правительства. Ты его знаешь. Василь Клячковский в 1941 году проходил по процессу 59 во Львове. Був приговорен к вищій мірі. Предступлення наших військ збіжали з розстріляної тюрми в Бердічева, куди були топіровані. Зря ми всіх в 1939 році із польських тюрем поосвобождали. Думали, договоримся. Історична перебивка: Брест, вересень 1939 року, прийом з нагоди підписання радянсько-німецької угоди, зал колишнього польського офіцерського казіно в Брестській фортеці, провінційна помпезність. На стене – великие портреты Сталина и Гитлера, прикрашенные червоними пропорами попарно – радянским и нацистским. Немецкий достойник в бурнатному партийном костюме с опаской на рукаве выголошивает ОАС на честь украинской делегации. Немецкую идею переклад. Сейчас, когда Польша, уродливое дитя позорного Версальского мира, повержена, для Украины, как страны, потерпевшей в Версале, наконец восторжествовала историческая справедливость. Я желаю нашим дружественным странам успехов в дальнейшей совместной борьбе с международной плутократией и масонством. Радянский представник в Сталинсе, схожий на Постышева. Со своей стороны я тоже хочу выпить за наших украинских товарищей, освобожденных испанской неволе совместными усилиями доблестной немецкой и героической Красной Армии. Мы приветствуем вас на родине в Советской Украине. З кола вихудлих українців, браних в костюмі з чужого плеча, серед яких і заграва. Виступає людина з рисами Бандери, яка підносить у відповідь Келих. Шановні друзі, вимені українських революціонерів, вітаю наших німецьких союзників та радянських братів на вільні та віднині соборні українські землі. Слава Україні! Героям слава! Зік хайль, відповідають німці. Розгублений радянський достойник дивиться, нарешті знаходить слова. Ура, товариші! Оркестр з переляканих жидів музик вопливо грає туж за командою німецького наглядача. Присутні підносять келихи, функціонер РСХА до сухопару, який стої, стоїть поруч в однострієнке ВС, Альсоліберколега, Васмайне Дзібе бетрефен Ойре Нойре Мідбургер. Як вам наші нові сограждані? Майнес Ерахтенс, Есвурде, Синвол, Але дізе софорцу ершісен. По-моему, был бы всю эту сволочь немедленно расстрелять. «Ich mich, das bringen Sie uns und Ihnen noch viel, Боюсь, у нас с вами еще будет с ними много хлопот. «Endlich bin ich keiner Politiker». что я не я политиком. Сухопаров, ich auch. «Aber ist die Sowjetmacht махт. so frische zu Я также, однако советского и не таких обламывала. «Обыдва с задоволением борются за кавьяр». Сухопару продолжая. Выйдешь на заграву, передашь предложение советского правительства. Если не прекратят борьбу, мы прекратим репрессии. Фактически это уже выполняется. Если он спросит, почему тогда в 54-м Ахримовича, эмиссара из Мюнхена, по приговору военного трибунала в Киеве расстреляли, вместо того, чтобы с ним переговоры вести, ответишь, а нечего было из себя Рудольфа Гесса изображать, скакать с американского самолета на советскую землю мы будем разговаривать только с теми, кто в краю. Это все, что тебе нужно знать. До, для дальнейших переговоров за граву доставишь ко мне. Можно в Киев. Живьем. Как ты это сделаешь, мне все равно. Возможные эксцессы спишем на исполнителя. На тебя, то есть. Полковник кивает. Если провалишь дело, ответишь головой. Не передо мной, я тоже отвечу. Перед этими. Показывает куда-то вверх и за себя я тебе в помощь человечка дам спину прикрыть, ну и на подхват. Отличный специалист, мастер оперативной маскировки и ближнего боя, обстановку знает. Бывал там со мной в командировках. Встает, подходит до дворей, вызырая. Очевидно, подает кому-то знак. До кого нету, заходит молодая женщина. Знакомьтесь, товарищи. Полковник Кулешенко, старший лейтенант Кащенко. Можно просто Иван и Марина. Тем более, что вы по легенде муж и жена. Фамилия Птичкины. Поздравляю молодоженов вручает Птичкину как старшему какие-то документы. Птичкин рассматривает паспорта, очевидно, ищет год рождения Марины. Тогда уж лучше отец с дочерью. Извините, товарищ полковник, но тогда нас в один номер не пропишут. Птичкин смотрит на жену, та и потажным жестом поправляет грудь. Сухопаров улыбается, поднимает бокал. Горько. Картина третья. ночь поле. Яка с жинков, по-дальшему Маричка, звертается до загравы. Может, я не пиду? Маєш і йти. Краще буде, коли розійдемося. Тут після сільради таке почнеться. Наразі, як нас знайти, ти знаєш. Ну, з Богом. Заграва лишається позаду. Марічка та сірий з речовим мішками бредуть в темряві гуською ріллею. Раптом чути рік мотору, блискають світла фар. Обидвоє падають до лілиць на землю. Марічка, це облава? Студебекер, ну, або ЗІЛ 157 минає по дороги, з кузову чути співи колгоспників». Картина четвертая. Дача начальника областного управления Держбезпеки. Начальник звонит полковнику, полковника говорит по телефону. Меня нет. Если из Киева, тоже. Кладе слухавку, вимикає аппарат с сети, чтобы не подслуховывали. Птички ставить на стіл пляшку московскую. Полковник. Погоди, с этим успеется. Пошли лучше на природу. Разомнемся. Засиделся я в кабинете. Потягивается. Заодно и поговорить сможем без лишних усей. Выходят до саду, берутся за какую-то неважку рухливу работу. срезани гелки сносят, чи що. Вони ж селянские діти. Можно поставить сцену в старомодней теплице с розсадою. Полковник Петрович, тебя как в курс дела вводить? По отчетам, как есть, или что я думаю? Как не боишься? Старые я боятся. Из нашего выпуска начинает только ты, да я и остались. Поговорить не с кем. А есть о чем? Да как тебе сказать? Времена нынче смутные позапрошлом году человек тоже так приезжал, еще от Лаврентия, встречи искал. Зачем, не знаю, меня в известность не ставили, я человек маленький. Так по этому делу и в Киев докладывал. По какому делу? Так убили его. Связной пункт гранатами забросали. И что интересно, по этому случаю вообще никаких сведений не просочилось. Думаешь, ваши? Мои все на виду. Ограбить кого? Бабу отодрать. Превышение власти и прочие прискорбные случаи нарушения социалистической законности – это пожалуйста. Мы с этим боремся. Особенно, когда прокурорский надзор уже сточили. Людишки, сам понимаешь. Лет десять назад у меня, почитай, все райотделы, да и в соседних областях тоже, сплошь из запасных офицерских полков были набраны. Отбросы Красной Армии с волкоголовными замашками. Какая тут чекистская работа. Добро хоть списки на выселение подавали. У нас же тут колониальная администрация. Одни справки выдают, другие их требуют. Вот и весь механизм управления. Так это еще что? Вахтеры в райоделях, те сплошь из боевиков, вышедших по амнистии были. А куда их девать? Жить как раньше, такой все равно не сможет. Местные не простят, и он им. Вот сейчас из ссылки аккурат первый начинает возвращаться, кто по десятке схлопотал. Те, кто в ОУН состоял, но организационного проречения ОУН не складал. И кому лично совершенных убийств вменить не смогли. Так они больше в городах оседают, зубами скрежещут. Они ж за эти годы всего лишились. Земли, хат, имущества соседи попользовались. Ох, когда бы оно опять не полыхнуло на местной-то почве. Оружия полно, кадры имеются, те же амнистированные. Сам знаешь, сколько волка не корми. А так они и пределе были, и под надзором. Ну, пойдет такой, отнимет у населения сулею самогона или, или хлечек сметаны по старой памяти. Зато и он всех знает, и его все знают. Тут же и донесут. Самоконтроль. В сорок м с распуском разведывательно-оперативных групп, которые, по легенде, УПА действовали, все это, по большому счету, прекратилось. Рецидивы, правда, случаются. Но чтобы гранатами и связной пункт, даже если бы там и деньги были. А это еще не факт, что кто-то из моих знал. Нет, это в другом месте искать надо. Значит, среди подполья? А им-то зачем? Для них живой полковник МГБ, да еще из Москвы, божий дар. Хоть ремней из спины нарезать. Извини, Петрович, так вырвалось. Ты, я вижу, против. Прямо говори, не обижусь. Петрович, мне твои обиды до одного места. Тебя в Украине 10 лет не было. Я понимаю, рук морать не хотел а нам пришлось. Здесь такие вещи творились, вспоминать не хочется. Моих офицеров, почитай, половина легла. А семьи? Как через это переступить? Вам в Москве издаля все ни по чем. Лишь бы ликвидации подполья в очередной рафт наверх отрапортовать. Пусть убивают, зверствуют. Недавно вот избирательный участок разгромили. Председателя комиссии, фронтовика, прямо за рабочим столом. А когда прижмешь их, по амнистии выходят. Они же у нас аккурат два раза в год, к 1 мая и к 7 ноября, чтобы или в схрон, или из схрона сподручнее было. А заграва он из таких, а то ты его не знаешь. Какой был, такой и остался. Его куда ни целуй, кругом задница. Идейный черт, политик. Руки у него, как и у всех нас, в крови по локоть. Но конкретно мне его предъявить нечего. Історична перебивка, партизанка, Полісся, зима 1942-1943 років. На вулиці не те, щоб і мітинг, але жвава гутірка. Місцеві обступили партизанів. Дід Поліщук додовірливо допитується в Тічкіна. То ви, товаришу командир, кажете, що по війні кого спів не буде. Натов зацікавлено гуде. Не буде. Еті перегиби вже уже осуждені. Ой, брешете, товаришу командир. Ой брешу, але німців все одно бити треба. У вулицю в'їжджає інший партизанський загін. Попереду верхи заграва з почтом. Слава Україні! І вам так же. Пішли покалякаємо. Птішкін заходить до хати, кладе на стіл дулом до входу автомат, витягає з сумки пляшку московську і саку таку закусь звертаються до заграви. Пошукай там з чого пити. Заграва приносить від печі кухлі, сідає навпроти, спиною до дверей притуляє автомат до стіни. Відчувається, що він почувається тут безпечно. Як справи? Справи у прокурора, а у нас з тобою операції. Ну, як з'їздив, що там пани? Що ми можемо від них ожидати? Колонії, що ви перед війною на Сибір вивезти, не встигли, всі за АК організовуються, магазинують зброю, проводять вишків. Місцеві в мішаних селах поки що сидять тихо. В деяких бульбівські впливи, в деяких наші, деякі не втранні. на загал комуну не люблять. Скільки ж висало людям за шкуру залілі? І не говори. Поляків слід прибирати. Доки вони тут, жоден масовий зрив не важливий. Це не нам з тобою решать. Я сообщу в Москву. Пойми, поки правительство Сікорського наш союзник. Никакое решение по польскому вопросу здесь и в Беларуси невозможно. Хочешь, чтобы на майбутней мировой конференции поляки представили уряд УНР? А что это вы бандеровцы так петлюровцев не любите, прям как мы? За то, что москаливны навыдят больше за Вот только не надо нас втягивать в ваши мигрантские разборки. Правительство СССР признает только Украинскую Советскую Социалистическую Республику. Будут новости, я с тобой свяжусь. А поки я тебе там оружиє подогнав, сделал закладки, де договарівались. Пашлю ж оргбоба пусть заберет. Аби німці казали, що нас утримує Москва? А що, власне, не утримує, вказує на попеде грави. Доки німці на вовзі, все це не має значення. Ми будемо давати зброю, хоч чорту лисову, не те, що вам. Коротше, я маю знищити гніванський міст. Треба перервати постачання по всій лінії. Там поруч два села, німці мститимуться на людях. Ляс рубять, щепки літять. Підтримаєш мене з флангу, відтягнеш на себе поліцаїв до туркестанців. Підтримую. Хоча, власне, для чого? Чим швидше впадуть німці, тим швидше повернуться совєти. Так це ще треба дожити. Птічки наливає два кухлі московські, подає один за гравій, підносить другий. Будьмо! Вихиляє, несподівано затягує. Ты не чекай, моя Оксана, из лесу свого партизана, Бо завтра знову буде бий, и не вернеться сотник твій. Полковник продолжает. Поэтому ты себя как знаешь. Я прямое указание Москвы, хай я через голову Киева, выполню. Людей на наводки, какие есть, дам. Загравай ты, что хочешь, то и делай. Но есть там при нем один человечек, псевдозмеюк, КСБист. Думаю, участок его работу. Вот его ты мне оставь, я с ним потолкую» остались между нами кое-какие нерешенные вопросы. Полковник Хрустал пальцами. Замет Анна Васильевич, эсбист твой. Знаешь, Петрович, с одной стороны, все это подполье, дело, конечно, налаженное. Агентурное освещение поставлено, опять же, отчетность. Пару раз в год к большим праздником накрыл по схрону и живи себе дальше. Так можно и до пенсии бороться. А с другой стороны... Хоть на старости лет хочется пожить спокойно. Я себе в Крыму уже и дачку приглядел. Не читай этой. Виноград буду выращивать. Если жив останешься, приезжай ко мне. Я тебя такими дамскими пальчиками угощу. Да и времена меняются. Раньше секретарю обкома звоню запросто. Подъезжай, мол, переговорить надо. А теперь самого меня вызывают и смотрят так ехидно. Бо знаем мы твое подполье, и почему четчицу, которую прокурорским свиньям корм из колхоза возить не давала, бендеровцы убили. Нет, пора с этим кончать, пока совсем не заигрались, а там будь что будет. Я в твое распоряжение капитана Доровских с опергруппой выделю, непревзойденный спец по схронам. В Вологодском конвое служил, по до сих пор не научился, брезгует. Ты с ним поаккуратнее, он третий срок в капитана ходит. Мотивация к службе утеряна, но дело свое знает. А подступиться-то как? Да есть у меня одна ниточка, тоненькая такая, кружевная. Завтомилась, но все остальные картину я дочитаю. Картина пять. Тичкин выклав на стил аркуш протоколу, кинул твердый погляд на заплаканной девча в хусте, кассидиво. Посеред кімнати під сліпучим електричним світлом, так громадянка Щіголь, розповідай, як ти підслуховувала крізь продухи, І не сама, а на зміну з молодшою сестрою. Бачиш, ми все про тебе знаємо. Нечего запіратися. Через кого ти її заздрила? Через Гриця? Дівча схлипнула. через нього сердешного. Щось я не розумію ваших хлопців. Ти он, яка гарна дівка. Мало йому було, що він за собою тягав. Дівча шморгнуло носом. Вона така пишна, розумна, вчена, як пані, і білизна в неї мереживна. Вона мені прати давала, залилася слізами. Вона ж і чоловіка має. Птічкін безжально підлив оливи в ясний вогонь щирих дитячих ревнощів. Звуть Василь Псевдов'юн, Зенон, Орлан заграва. Вона про нього, хоч, згадувала. Ни, она дуже обережна была, знала, что мы слухаем, то такая казалась, что мы встыдались. Это хорошо, что ты со следствием сотрудничаешь, это тебе на суде зачтется. Мы с тобой тоже по-хорошему. Тут к тебе сестра просится, я разрешил. Вот с кого пример надо брать, а не с бандитов. Вышла за милиционера, живет в райцентре, культурный человек, красится, курит, пьет, может аборты делать. Коли справу зароблена, птічки не приховує свого презирства до відпрацьованого інформатора. Дівча схлипнула знав, а зі мною що тепер буде? Суд рішить. Дівча заридали і то так гірко, що птічки не витримує, бурчить. Ну нема чого нюні розпускати, все буде добре, ти ще не повнолітня, в тюрмі перевоспитаєшся, вступиш комсомол, професію получиш, швії, наприклад, в городі жити будеш. Дівча шморгнула носом, правда. Ну на цьому ми припинимо, бо я там ніяк не можу знайти шматок за ліквідацію схону. Коли зайду, знайду, продовжу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.